була Сашенька. Доброе утро, Сашенька. Петушок с утра поет. Саша спать он не дает. Замолчи ты, петушок. Дай поспать еще часок. Каждый день кричи с утра. Петушок, вставать пора. Сашенька ему в ответ головой качает. Нет. Утром Сашенька с улыбкой поднимается с подушки. Корм аквариумным рыбкам высыпает из кормушки. Сразу же и кошке-мурке, да сметанке, сладкой булке. Лишь потом сама садится, после ночи подкрепится. Утром мама Сашеньки готовит очень вкусную и полезную кашу. Саша наша любит кашу, кашей кормит всех подряд. И цыпляток, и утят, и крольчиху, и гусят, и щеночка, и котят. Угостила всех Саша, лишь сама не ела каши. Наша Сашенька из ложки покормить хотела кошку. Супа съешь хотя бы немножко. Невоспитанная кошка. Сашенька кормила свинку, почесала свинке спинку, почесала ей за ушком. Сашенька со свинкой дружит. Осень – чудесное время года. Сашенька любит гулять. Листья сыпались только калина, ярко олеет в пустынном саду. Будто бы лето Саши незримо рядом присутствует в новом году. Розы расцвели, и мак, и лилии, и портулак. Сашенька в цветник зашла, краше всех цветов было. Саша стрекозу поймала, что-то подросло ты мало. Улетай, а через год станешь ты как вертолет. Сашенька давала крошки голубям и воробьям. Прибежала чья-то кошка, все взлетели к облакам. Подлетела к Саше пчелка, села прямо ей на щелку. Сашенька не испугалась, не кричала, не ругалась. Ведь была она в садочке, словно аленький цветочек. Сашенька пришла домой с прогулки. Саша с улицы пришла, молча села у стола. Что ты, Сашенька, устала? Да, весь день песок копала. Дома у Сашеньки очень много дел, никогда не скучает девочка. Саша в зеркало глядела, улыбалась, то и дело. Хохотала, веселилась, плакать вовсе разучилась. Саша утром нарисовала белым цветом белые калы. И до слез ей было обидно, что цветов никому не видно. Наша маленькая Саша всех зовет по именам. Это Игорь, это Даша, вот Олеся, вот Иван, это Лида, это Валя, это Нина, вот Илья. Деда Сашу называют сокращенно. Деда я! Наши котик и щеночек Сашеньки заходят в дом. Саша с ними дружит очень, кормит булкой с молоком. Ну, очень Сашенька любит животных. Принесла кусочек мыла Саша в клетку для кролей. Ждете, чтобы вас кормила? Мойте лапки поскорей. Кролика Саша кормила морковкой. Он благодарно кивал и головкой. Ел аппетитно с такой здоровкой, что не хватило у Сашки морковки. Волк бывает и не страшен, говорит подружкам Саша. Я вчера встречалась с волком под большой красивой елкой. В Новый год он до рассвета раздавал подарки детям. Ежик фыркает и злится, защищаясь от врагов. Сашеньки он не боится, дружит с ней уже давно. И встречаясь у дорожки, в страхе не бежит назад. Постоят вам немножко и прощаются опять. Саша весела в любое время года. Сашенька купалась в море, стала шоколадная вскоре. Лишь кудряшки, словно белые, отливают желто-белым. Словно сторож у дверей, баба снежная зимой. Саша просит, будет ей холодно. Возьмем домой. Саша веточку зимой принесла к себе домой. Вазу налила воды, скоро расцветут цветы. Вручен маме женский день, так приятно будет ей. Вот и заканчивается наш сборник стихотворений и Сашеньки веселый день. Саша прячет под подушку две любимые игрушки. Пусть лежат под головой, смотрят с мамой и со мной.